на конкурс «Дети читают стихи». Ангелина Маркелова, стихотворение «Пусть будет мир». Автор Ольга Масликова. Как надоели воины на свете, гибнут солдаты и малые дети. Стонет земля, когда рвутся снаряды, матери плачут и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно. Гибнет природа, гибнет планета, и неужели вам нравится это? Война — это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое лихое это время, где правит война, никому нет покоя. Я вас призываю, нам всем это нужно. Пусть на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучится и всем нам сияет. А воин никогда...